Нужно поскорее найти выход. Твою же... А что за черт? Надеюсь, он ничего не заметит. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Твою же... А что за шум? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. А, нет. Ты что там шумишь? Толпа
Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Проклятие. Что за черт? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Проклятие. А, что за шум? Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. Долбаный компрессор. Давай. А ну живо, открыла дверь! Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Думай быстрее.